В 10 городах России радио утром рассказало одичалым, что страну с воздуха атакует Украина. К сожалению, подозрительно бодрые ведущие не уточнили тип угрозы. Боевые ли это гуси или накачанные СПИДом и нацизмом комары-убийцы. Чуть позднее МЧС РФ сообщила, что радиостанции были взломаны представителями ЛГБТ и небинарными человечками. МЧС РФ сработала очень четко и оперативно. Остается лишь сожалеть, что такое уважаемое министерство вот уже 24 года не замечает, что Россия взломана Путиным и поставлена им не просто на колени, но и на локти. И пока Россия-матушка обращена ликом своим к телевизору, с ее тылами в самом библейском смысле творят Содом и Гоморру. Разумеется, не нам давать советы, в какой позе России лучше достичь величия. Это глубоко интимное дело между ней, Путиным, Кадыровым и свинг-кооперативом Озера. Мы все и так догадывались, что русская Камасутра, как русский бунт, бессмысленно и беспощадно. Нас, я имею в виду первую всеукраинскую внепарламентскую партию СРАКАПУ, свидетелей рака Путина, в этой истории интересует лишь один вопрос – здоровье старика Кабаева. А умрет он на России или она на нем скончается, это чисто технический вопрос, который впоследствии будет интересовать лише істориків і криміналістів. Доброго вечора. Ви дивитесь проект «Україна в вогні». Мене звати Рауль. Спасибо за лайки, перепосты и комментарии. Я очень благодарен за разъяснение по чат-боту и замечание, что не могу отличить М8 от М3. Но у меня есть оправдание. Последний автомобиль BMW, который мне нравился, это Z4. С тех пор я просто наблюдаю за ростом радиаторной решетки на автомобилях этой марки и жду, когда эта самая решетка наконец доберется до середины крыши. Забегая наперед, без радиаторной решетки электромобили марки выглядят тоже не очень. И это закономерно, когда в концерне ноздри называют почками, то есть кидни. Ну а теперь мы продолжаем наш сюжет. Напоминаю, что мы остановились на том, что партия СРАКАПУ довольна. Теперь объясняю почему. Очень знаковым стало вчерашнее выступление Кабаева перед Федеральным собранием России. Как вы знаете, оно было омрачено внезапным приездом Байдена в Киев, и политтехнологам пришлось задействовать все возможные маркетинговые ходы. Вплоть до Черной пятницы, которые они хотели объявить во время выступления самого Пу. На улицах городов России развесили плакаты со слоганами «Смотри и слушай», и что граница России нигде не заканчивается, а телеканалы запустили обратный отсчет времени до выступления Великого и Солнцеликого. По Москве поползли слухи, что в своем послании кремлевский гном не только пошлет, но наконец-то конкретизирует, куда, кого, зачем и в какие сроки. Турбопатриоты истово поверили, что всенепременно будет объявлена война не только Украине, но и Польше, а Молдову даже не станут уведомлять. Хитрый план Путина работает. И сразу после послания из-под Уральских гор выкатится новейшая военная техника из легендарного мифрила, истинного серебра, которое не пробить никакими богомерзкими хаймарсами и управляемыми бомбами. Вслед за техникой пойдут пехотные дивизии боевых големов, созданных на базе военных пенсионеров, скрещенных с малыми народами Зауралья. Зная диагноз Путина и его патологическую боязнь давать показания на самого себя в прямом эфире, я был уверен, что все опять закончится имперским мычанием, борьбой с геями, однополыми браками и так далее. Признаюсь честно, все выступление Путина, как вице-президент партии СРАКАПУ, я внимательно прислушивался не к словам, а к кашлю диктатора. В отличие от речи, кашель меня не просто приятно удивил, он впечатлил и порадовал. По ходу дела мы снова на коне и ждем весеннего обострения всех хронических заболеваний у старика Кабаева. Пусть жизнь его будет краткой, а смерть интересной. Для тех, кто не смог посмотреть спич собирателя земель и утилизатора Емель, пройдусь совсем коротко. Пункт номер 1. Запад использует Украину как таран против России. Замечу, это первый случай в истории войн, когда ворота сами сорвались с петель и со скрипом Гойда ринулись на изумленный таран. Пункт номер 2. Чем более дальнобойное оружие будет получать Украина, тем дальше мы будем вынуждены отодвигать угрозу. По сути, перед нами философский парадокс. Россия, которая всегда протестовала против НАТО на своих границах, захватывая территорию Украины, сама движется навстречу войскам НАТО. Если раньше внеблоковая Украина была прекрасным буфером между альянсом и декадансом, то сейчас об этом не может быть и речи.
Чисто технически отодвигание границ нелепо, потому что даже не теоретически наша авиация всегда имела максимальную дальность полета в 2000 километров, а ракеты, которые мы можем получить от союзников, рано или поздно будут способны поразить объекты даже в Мурманске. Тогда насколько Путин собирается отодвинуть наши границы? До штаб-квартиры НАТО в Брюсселе? Пункт номер 3. Мы не воюем с народом Украины. Народ Украины сам стал заложником киевского режима. Это интересное утверждение, но оно не подтверждено ничем. Ни в Херсоне, ни в Мариуполе никто не встречал оккупантов хлебом с солью. В Херсоне с первого дня люди выходили с флагами Украины на протесты против оккупантов, выходили рискуя жизнью. А в Мариуполе российские военные убили десятки тысяч мирных жителей, которые по утверждению Путина были заложниками киевского режима. Выходит, что резня в Мариуполе – это самая масштабная и самая провальная операция по освобождению заложников за всю историю человечества и даже России, потому что Нордост ни в какое сравнение не лезет. Здесь впору применять термин «геноцид заложников» с целью свержения правящего режима. Пункт номер 4. На карту поставлено существование России. Невозможно победить Россию на поле боя. Это очень любопытное утверждение для страны, которая только в прошлом столетии проиграла войну Японии в 1905 и получила мощные мзды от финнов в 1939-40. Что касается Второй мировой, то без Украины и других республик, а также ленд-лиза и антигитлеровской коалиции Россия реально сейчас бы говорила на ломаном немецком и называла бы детей Гансами, Адольфами и Эльзами. Единственное, о чем не соврал Путин, он действительно поставил на карту Россию. Но на руках у него разномастные 7-2, что, как известно, самая слабая рука в покере. Весь блеф рухнул, как только Украина в ответ сделала all-in и попросила показать карты Владимира полупокера. Пункт 5. Гендерно-нейтральный Бог. Священные тексты на Западе сегодня подвергаются сомнению. Что тут скажешь? Не ведают, что творят, сетует Путин. Нет ничего забавнее, чем подполковник КГБ, который рассуждает о Боге, опираясь на авторитет патриарха всей Руси, который всю жизнь работал на КГБ. Если совсем коротко, обсуждать гендерно-нейтральные туалеты имеют право люди, у которых просто есть туалеты с унитазами и сливом, а не выгребные ямы. Мне кажется, что это справедливо как с теологической, так и с практической точки зрения. В общем, я верю в то, что еще до конца года выступления Владимира Путина будут слушать либо профильные специалисты в области шизофрении, либо люди, окруженные автоматчиками и очень злыми собаками. Теперь о войне. Глава ЧВК «Батраки удачи» господин Пригожин в поисках снарядов для своего воинства ожидаемо вышел сам на себя. И пока Путин снова изображал из себя генератор случайных слов, Пригожин нагнал под трансляцию своих ботов, которые от имени вагнеровцев требовали выдать им снаряды. Параллельно с этим он прямо обвинил высшее руководство российской армии в некомпетентности и откровенном саботаже. Вслед за этим он опубликовал фотографию трупов своих батраков, которые были аккуратно разложены на замерзшей земле. У меня такое впечатление, что на них работают наши бывшие работники прокуратуры, которые умеют просто шикарно раскладывать купюры на столах, потому что почерк тот же. При первом приближении на этом фото не менее 80-100 человек, и это скорее всего те, кого смогли вытащить из-под огня. По словам Пригожина, такие потери под Бахмутом несет ЧВК «Вагнер» за один день. Причина – саботаж Шойгу и Герасимова. Дальше случилась вообще беспрецедентная вещь. Пригожин также опубликовал заявки его ЧВК на различные виды боеприпасов. По ним достаточно просто понять, сколько и какое вооружение есть у наемников под Бахмутом. В ответ Министерство обороны России назвало Пригожина лжецом и опубликовало свой список боеприпасов, которые были выданы добровольческим соединениям под Бахмутом. Хозяин ЧВК утверждает, что его бойцы недополучают до 80% снарядов, и из этого падеж в рядах вырос в 5 раз. На этом военно-патриотическая Санта-Барбара не закончилась, потому что Пригожин возмутился формулировками Министерства обороны и сообщил, что никаких добровольцев, кроме его наемников, под Бахмутом нет, и давайте всех называть своими именами. С ним тут же не согласился мыслескакун Газманов, который во время выступления в Лужниках на своем пуховике заклеил название бренда Prada. Он вовсе не готов называть все своими именами и надевать на себя что-то без нормальных имен.
Статистика от Пригожина настолько красноречива, что от нее завернулись ушанки даже у самых прожженных ватных военкоров. Вот что пишет один из них. Недостача колоссальна, в подавляющем большинстве в 2, 3, 4 раза, а то и больше. По некоторым видам нули. Мы понимаем по каким. Реальность такова, что самые боеспособные штурмовые подразделения не только России, но и всего мира недополучают того, чем поражает противника при штурме. Так сушится наступление. Так срываются поставленные верховным главнокомандующим задачи. Здесь тоже все прекрасно. Ватный военкор косвенно обвиняет кадровую армию и взывает к царю, чтобы разобрался с самоуправством бояр. Военкор реально не понимает, что Верховному вообще не интересно, какими жертвами будет взять Бахмут. Ему надо бросить косточку электорату и еще пару лет продержаться у власти и не загреметь в Гаагу или еще хуже в мавзолей. Философ-коллаборант Ходаковский на ситуацию смотрит прагматично и скромно замечает, что проблема не в том, что ЧВК перестали получать боеприпасы, а в том, что они стали их получать как все. Признаться, мы по-хорошему завидовали вагнерам, когда у них была своя фронтовая авиация, суточная норма в 2 Искандера и 1 калибр, и зэки со всей страны. Если в ближайшее время вражеский Хаймарс не прочет благородную грудь предводителя Батракову дачи Пригожина, я лично прогнозирую, что проблемы в наступлении и снабжении российской армии скоро будут обсуждать в прямом эфире на каком-нибудь ток-шоу с участием министра обороны, начальника генштаба, недовольных наемников и сброда из Дамбили и Домбабве. Относительно Путина, я по-прежнему уверен, что пока российская армия не покажет реальных результатов на Донбассе, старик Кабаев будет максимально морозиться от всех этих проблем и делать вид, что он отвечает не за тактику, а за стратегию. И здесь справляется так мощно, что китайцы восхищаются его героизмом, американцы планируют переезжать в Россию, а один американский военный после послания Путина Федеральному собранию даже захотел его обнять. Только осталось определиться, которого. Вчерашнего на собрании или сегодняшнего на концерте в Лужниках, потому что это, скорее всего, 2 разных Путина. Тем не менее, я понимаю восторг китайцев и американцев. 1 час и 45 минут старик Кабаев парился в подгузнике, кашлял с риском выпадения прямой кишки и при этом умудрился никого не разбудить в зале до самых финальных оваций. Это реально заслуживает уважения. В России и за меньшее дают орден мужества, а тут человек не ради наград и славы вышел, просто заботится о своем бестолковом народе. А сейчас немного про плохое. В своем выступлении в Польше Байден сообщил, что ближайшие дни станут трудными для Украины. В отличие от украинских политиков и чиновников, которые любят рассказать про украинские танки на Красной площади, президенты Америки никогда не произносят лишних слов, если, конечно, это не Дональд Трамп. Теперь давайте проанализируем трудные дни, снарядное голодание Вагнера и сегодняшние тревожные сообщения с фронта о том, что российские войска активизировались на нескольких направлениях и даже продвинулись на парочку километров в направлении Купянска. Здесь я абсолютно не исключаю, что снарядов действительно было мало и Вагнеру их не дали, потому что они нужны в других местах и для кадровой армии. Таким образом, Шойгу убивает 2 зайцев, один из которых Пригожин. Снаряды с пользой тратят для прорыва и с пользой не тратят на оборзевшего вождя наемников. На момент подготовки сюжета мои источники сообщают, что пока прорыв существует только в телеграм-каналах военкоров, но жарко везде. В любом случае, уже в ближайшие дни мы поймем, снарядов реально не хватает, это публичная расправа над наемниками или просто снаряды аккумулируют для настоящей артиллерийской атаки. Но наемников и солдат кадровой армии я прошу не беспокоиться. Родина вас никогда не забудет, и ваши семьи будут получать не только пельмени, но и настоящие продуктовые наборы с колбасой. Да, вы не ослышались. За ваши никчемные жизни Родина не жалеет даже колбасы. И это не какая-то ливерка из крысиных хвостов, нет. Это лучшие изделия дальневосточного края от лидера местного рынка Ратимир. 25 лет Ратимир выкармливал вас своими колбасами для финальной битвы со злом. У компании есть свои ценности, миссия. Она ответственна, открыта, саморазвита, честна, порядочна и признает свои ошибки. И тот факт, что на фарше вскормленный солдат в фарше уходит, делает компанию Ратимир чем-то большим, чем пособником агрессии России в Украине. Он делает Ратимир первой колбасной церковью,
где прихожане могут вкусить все дары, ниспосланные фабрикой. Это и солями фирменная, и колбаса вареная ратимировская на молоке, и нарезка докторская, и фламенко, и даже чоризо. Теперь фраза «умер Максим, ну и хуй с ним» во Владивостоке звучит гораздо более жизнеутверждающе. Например, «умер Максим, но наше чоризо с ним». А вам, уважаемая вдова, позвольте преподнести палку солями, а детям нарезочку на молоке. Пусть подрастают. Родині всегда нужен свіжий фарш. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що імперія буде зруйновано. Слава Україні!